как дом из 7 континентов, и потерять, что мы жизни. Москва, Санкт-Петербург, Казань, Адлер, Ижевск, Самара, Нижний Новгород, Новороссийск, Челябинск, Екатеринбург, Новосибирск и Владивосток. Танцевальный флешмоб студенческих отрядов проводников объединил железнодорожные вокзалы 12 городов России. Для бойцов студотрядов День железнодорожника – это повод потанцевать, порадовать себя и своих коллег, и, конечно, пассажиров. Во Владивостоке на привокзальной площади царило настоящее веселье. Около часа ребята пели песни, делились впечатлениями и дарили прохожим воздушные шарики. Я стал проводником благодаря студенческим отрядам. Мне очень понравилось, завлекло, потому что стабильная зарплата, новые знакомства, как ни странно, да? Повидать всю Россию, с Владивостока до Москвы, об этом мечтает каждый ребенок и вообще каждый путешественник на самом деле. Веселая акция объединила более 1500 студентов, которые летом работают проводниками в поездах дальнего следования. Каждый из бойцов Всероссийского студенческого отряда проводников получил профессию «проводник пассажирского вагона» и прошел специализированную медицинскую комиссию. Все идут за романтикой, интересно, как, что это, что не сидеть все лето дома, не на какую-то повседневную работу не идти как официантом или что-то такое. Практика по привлечению студентов к работе в поездах дальнего следования с каждым годом набирает популярность среди учащейся молодежи. Этим летом проводниками стали более 9000 студентов, как отраслевых, так и других высших и средних учебных заведений из 54 регионов России. Дмитрий Беломестнов, Светлана Садовая, Евгений Опарин. Новости на 8.